애청자 여러분 안녕하십니까? 여기는 대한민국의 수도 서울입니다. Здравствуйте, здравствуйте, с вами снова Корус ФМ из Сеула. 저는 아나운서 원기범이에요. Как всегда, на своем месте MC всей Кореи Вон Ки-бом. 제 짝을 소개해드려야죠. 올리씨입니다. Да, и я помогаю ему, как всегда, тоже на своем месте. столь очень приятно. 네, 올리씨 오늘은 특별한 날로 여러분과 함께 만들어가게 되겠죠. Сегодня у нас особенный выпуск. 여러분 잘 아시는 대로 이 프로그램은 여러분께서 좋아하시는 K-팝과 시사상식, 한국 관련 뉴스를 통해서 한국어도 배우고요. 한국과 한국 문화에 대해서 새롭게 알게 되는 프로그램이죠. Напомним, конечно же, что Корус ФМ — это программа, созданная для тех, кто изучает корейский язык, либо просто интересуется корейской культурой для того, чтобы вы могли познакомиться с языком и страной поближе. 러시아어권에 사시는 여러분, 만나 뵙게 돼서 정말 반갑습니다. Всем, кто слушает нас на просторах русскоговорящих стран, большой привет. Спасибо, что вы с нами. 오늘 특별한 시간이라고 말씀드렸잖아요. Как мы уже сказали, сегодня у нас особенный выпуск. 오늘 K-팝은 지난 4월 1일 남북 평화협력기원 평양 공연이 있었죠. 제목이 봄이 온다였었는데요. 네. 거기에 여러분 좋아하시는 레드벨벳이 갔었어요. Сегодня у нас особенный выпуск. Мы не выбирали какой-то из последних новинок, да, из последних песен. Вы, как знаете, мы уже об этом говорили, 1 апреля прошел совместный северокорейский и южнокорейский концерт, где выступала всеми любимая группа Red Velvet. 네, 레드벨벳이 평양 공연에서 불렀던 노래 중에 배드보이를 보내드릴게요. Среди песен, которые они исполняли на этом концерте, мы вот выбрали песню Bad Boy, которую мы сегодня будем разбирать. 그리고 오늘은 한국, 러시아 시사상식은 쉴 겁니다. И сегодня у нас нет второй части нашей передачи «Новости Кореи и России». Вместо этого будет только третья часть. 대신에 한반도 뉴스 시간에는 온 세계에 이목이 집중됐던 지난 4월 27일의 역사적인 남북 정상회담 소식 위주로 전해드릴게요. Сегодня наш выпуск будет полностью посвящен прошедшему недавно историческому событию встрече двух лидеров Северной Кореи и Южной Кореи, которая привлекла внимание всего мира. Я думаю, что никто не остался равнодушным. Сегодня мы будем разбирать результаты этой встречи. 물론 오늘도 특별한 선물 이벤트 준비되어 있어요. Ну и, конечно же, как всегда, поскольку это особенный день, ничего не меняется, все равно у нас есть уголок с подарками. 방송 뒷부분에 한반도 뉴스 오늘 특집으로 준비가 되는데요. 한반도 뉴스를 들으시고 여러분의 느낌이나 소감, 기타 자유로운 의견들을 유튜브나 페이스북에 댓글로 남겨주십시오. Сегодня, так же, как и всегда, прослушав нашу передачу до конца, оставляйте свои комментарии, свои мнения по поводу прослушанного на нашей страничке ВКонтакте, в Фейсбуке или на Ютубе. 좋은 글을 보내주신 분들께는요, 추첨을 통해서 한국 아이돌의 최신 CD 등 푸짐한 선물을 보내드리겠습니다. Как всегда, среди авторов лучших комментариев мы выберем тех, кто получит от нас небольшие и, может быть, большие призы, включая, вероятно, последние новинки кей-попа, диски ваших любимых кей-поп-исполнителей. VK나 페이스북 그리고 유튜브에서 저희 코러스 FM, KORUS FM 검색하시면 저희 페이지 다 나오잖아요. Все наши странички можно найти в поисковиках на Фейсбуке, на Ютубе и ВКонтакте. VK 페이스북에 좋아요, 공유, 청취 소감, 댓글 그리고 유튜브에 구독 신청도 꼭 해주십시오. Обязательно ставьте лайки, оставляйте комментарии, передавайте своим друзьям и, конечно же, подписывайтесь на наш канал в YouTube. 여러분의 작은 관심과 사랑이 저희에게는 큰 도움과 힘이 됩니다. Нам, как обычно, важен даже ваш самый маленький интерес. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM입니다. С вами Корус ФМ, где мы говорим о Корее и России. 먼저 K-팝으로 한국어를 배워보는 시간인데요. Давайте же послушаем сегодняшнюю нашу песню. 자, 오늘이 48번째 맞는 시간인데 오늘은 좀 특별하다고 오프닝에서도 말씀드렸었죠. Сегодня у нас уже 48-й по счету выпуск. Как мы уже говорили в начале, это особый выпуск, специальный выпуск, посвященный саммиту между двумя Кореями. 오늘 배워볼 노래는 바로 이 곡입니다. Ну а сегодня мы слушаем вот эту песню. 심한 그 표정 I like that
신경 쓴 듯 안 쓴 듯 거침없는 말투 I like that 외면해봐도 끌려 달라 도도한 날 웃게 하잖아 알잖아 요즘 내가 날 보는 시선 너도 느껴봐 홀린 듯 날 따라와 모두 환호해 너도 아닌 척해도 넌 한번 내기를 해볼까 너무 쉽게 놓지마 재미없잖아 거기서 밀고 당겨볼까 시작할게 bad boy down 지금부터 bad boy down 잠깐 이리 와봐 너에게만 할 말이 있어 가까이 좀 와 고개 숙여 귀를 낮춰봐 다른 건 신경 쓰지 마 내 목소리에 집중해 상황은 좀 달라져 주위를 맴도는 내가 궁금해 너도 알게 될 거야 알 거야 이미 늦어버렸단 걸 맞아 사실 꽤나 자신 있어 나 지는 게임 하진 않아 벌써 반쯤은 넘어왔잖아 홀린 듯 날 따라와 모두 환호해 너도 아닌 척해도 넌 한번 얘기를 해볼까 너무 쉽게 놓지마 재미없잖아 거기서 밀고 당겨볼까 시작할게 bad boy down 혼란스러운 맘이겠지 상상조차 못할 거야 헤어나려 노력해도 어떤 작은 틈도 없어 정답은 정해져 있어 자연스럽게 난 따라와 난 널 선택해 난 널 선택했어 이미 날 따라와 모두 환호해 말했지 결과는 항상 같아 거봐 내가 또 이겼어 너무 쉽게 놓지마 재미없잖아 이제 넌 벗어날 수 없어 내게 쉽지 bad boy down 오늘 배워볼 K-팝은 앞서서 미리 말씀드린 대로 지난 4월 1일 남북 평화협력기원 평양 공연 봄이 온다에서 레드벨벳이 불렀던 노래 중에 Bad Boy를 배워볼게요. Сегодня мы в честь нашего специального особенного выпуска выбрали песню группы Red Velvet, как мы уже сказали, которая выступала на совместном концерте в Пхеньяне 1 апреля. Мы выбрали песню Bad Boy. 레드벨벳이 그 공연에서 빨간 맛도 불렀거든요. Да, Red они Flavor. и Red Flavor 예. там тоже пели, да. 근데 아시다시피 이 노래는 우리가 이 시간에 이미 배웠던 노래예요. Ну, как вы знаете, эту песню мы уже разбирали. 그 평양 공연에서 레드벨벳의 노래들을 북한 관객들이 따라 불러서 화제가 되기도 했었죠. Очень все были удивлены тем, что северокорейские зрители, которые присутствовали на этом концерте, пытались повторять и петь песни группы Red Velvet, и вообще группа эта пользовалась там особенной популярностью. 자, 그럼 지금부터 레드벨벳의 Bad Boy 이 가사로 한국어를 배워보겠습니다. Давайте же разберем эту песню, о чем она. Who that boy? Кто 이건 же он? 영어예요. Кто же он, этот парень? 저 소년 누구지? 이런 정도 또 해석할 такой? 수 있겠죠. 수많은 사람 속 눈에 띈 Среди такого количества людей, зацепившие мое внимание. 무심한 그 표정 Это равнодушное лицо 내 호기심을 자극하지. разжигает любопытство. 시크한 스타일은 덤 Его шикарный стиль. 입은 옷은 신경 쓴 듯 안 쓴 듯 Одет с иголочки, но так, как будто ему все равно. 관심 없는 말투 I like that. Говоришь все так, как будто тебе ничего не интересно. Мне нравится это. 외면해봐도 끌려. Я пытаюсь отвернуться, но меня все равно к тебе тянет. 달라. 도도한 날 웃게 하잖아. Ты другой, ты заставляешь сдержанную меня смеяться. 알잖아. 요즘 내가 핫.
Ты же знаешь, что я сейчас горячая сенсация. 날 보는 시선 너도 느껴봐. Ты же знаешь, что все взгляды на меня сейчас. 홀린 듯 날 따라와. Следуй за мной, словно ты заколдован. 모두 환호해. 너도 곧. Все приветствуют меня, и ты скоро будешь тоже. 아닌 척해도 넌 Ты можешь делать вид, что тебе все равно. 한번 내기를 해볼까? Но хочешь поспорим? 너무 쉽게 놓지 마. Не сдавайся слишком легко. 재미없잖아 거기서. Так ведь неинтересно. 밀고 당겨볼까? Давай поиграем в «Тяни толкай». 시작할게 bad boy. 다운. Я начну в первое. 지금부터. Прямо сейчас. 잠깐 이리 와봐. Подойди же сюда. 너에게만 할 말이 있어. Я хочу тебе что-то сказать. 가까이 좀 와. 고개를 숙여 키를 낮춰봐. Подойди поближе, наклони голову так, чтобы я до тебя достала. 다른 건 신경 쓰지 마. Ни о чем не волнуйся. 내 목소리에 집중해. Слушай только мой голос. 상황은 좀 달라져. Ситуация меняется. 주위를 맴도는 내가 궁금해. Ты мне теперь очень любопытен. 너도 알게 될 거야. 뭘까? И ты скоро узнаешь, почему. 알 거야. 말해. Узнаешь, скажи же. 이미 늦어버렸다는 거. Уже слишком поздно. 맞아. 사실 꽤나 자신 있어 난. Ну да, я и правда очень уверенная. 지는 게임 하진 않아. Я не играю в игры, в которых не победить. 벌써 반쯤은 넘어왔잖아. Ты же наполовину сдался. 혼란스러운 마음이겠지. Я знаю, что ты смущен и запутан. 상상조차 못할 거야. Ты даже не представляешь. 헤어나려 노력해도 Даже если захочешь убежать. 어떤 작은 틈도 없어. Даже щели нет, сквозь которую можно ускользнуть. 정답은 정해져 있어. Ответ, он уже здесь. 자연스럽게 넌 따라와. Просто иди за мной. 난 널 선택해. 난 널 선택했어 이미. Я уже тебя выбрала. 내겐 쉽지 bad boy down. Ведь это легко, одним плохим парнем меньше. 가사가 무척 많아요. 오, bad 네. boy. 어떤 것 같아요? 약간. 약간 밀당 그쵸. 같은 거? 처음에 막 관심이 있는 거예요. 그쵸. 이 남자가 약간 나쁜 남자 스타일인가? 그쵸. bad boy가 제목인 거 보니까요. 네. 관심 없는 것처럼 막 네. 하고. 그리고 옷도 이렇게 뭐 신경을 쓴 것 같기도 하고 안 쓴 것 안 쓴 같기도 것 하고 그런 모습이고요. 키는 어떤 것 같아요? 키가 큰 것 같은데. 예, 왜냐하면 몸을 네, 낮추라고 얘기를 낮추라고. 했잖아요. 네. 자기 얘기를 들으려면 키 차이가 좀 나는 것 같은데. 이 참 재밌습니다. 네, 되게 재밌어요. 홀린 듯이 따라오고 환호하고 막. 여자도 좀 되게 자신감 자신감 넘치는 넘치죠. 것 같아요. 네. 아닌 척해도 너도 환호하게 될 거야. 내기 해볼래? 자신 있어. Такая игривая песня, вроде бы такой высокий, привлекательный, хорошо одетый, но совершенно непринужденно, да, так выглядящий молодой человек, которого она пытается сломить, так скажем, тоже в себе достаточно уверенная девушка, и вот у них игра в «Тяни толкай» происходит. 올리 씨가 얘기한 대로 정말 네. 자신이 넘쳐요. 그쵸. 가사에도 있어요. 네. 맞아. 사실 꽤나 자신 있어 난. 네. 그 다음 가사가 지는 게임 안 해. 그쵸. 이길만 한 게임만 뛰어드는 제가 거예요. 이 가사 재밌어요, 진짜. 그렇죠. 지는 게임 하진 않아. Очень забавная фраза такая. Она говорит, что я в игры, которых я проиграю, я в них даже не начинаю играть. Поэтому расслабьтесь все. 또 재밌는 요즘 한국에는 말을 줄여서 하는 거 네. 많은데 그것도 그 중에 있죠. 답정너라고 있죠. 네. 그게 무슨 뜻인지 알아요? 답정너. 답은 정해져 있으니까 너는 대답만 해. 네. 근데 여기 보면 정답은 정해져 있거든요. 그쵸. 가사에. 네. 정답 정해져 있으면 무슨 말이에요? 넌 나한테 반할 거야. 그쵸. 내가 널 선택할 거니까. 맞아요. 그런 거죠. 네. Очень популярностью сейчас большой пользуется в корейском языке, именно среди молодежи, сокращать длинные слова или длинные фразы. Вот, как, например, здесь в этой песне сокращено, да? Ответ, он уже есть. Сокращено для вот эта вот фраза вся сокращено до одного слова. 네. 이 노래는 한반도 역사에 한 페이지를 장식한 노래가 될 거예요. 왜냐하면 네. 남북 함께 공연한 거거든요. 네, 평양에 네, 가서. 근데 거기에 레드벨벳이 초청이 그렇죠. 됐고 거기서 불렀던 노래 중에 하나니까요. Песня тоже станет, скажем так, своего рода исторической теперь, потому что на таком мероприятии, как совместный концерт северной и южнокорейских артистов, она вот была исполнена и имела большую популярность.
그리고 이 노래들 또 뿐만 아니라 다른 노래들도 북한의 주민들이 따라 부르더라는 거죠. 그게서 관심을 더 모았었습니다. K-팝을 저희가 많이 배우고 있는데 지난번에는 어떤 곡을 배웠을까 궁금하신 분들은 유튜브나 페이스북, VK를 통해서 지난 방송 들으시면 되겠죠. Не забывайте о том, что все наши предыдущие выпуски, все предыдущие песни вы можете послушать на нашей страничке ВКонтакте, Фейсбуке или в Ютубе. Red Velvet은 대한민국의 5인조 걸그룹이에요. Напомню, что группа Red Velvet — это корейская группа, состоящая из 5 девушек. 네, 팀명은 강렬하고 매혹적인 컬러 레드, 빨간색과 여성스럽고 부드러운 느낌의 벨벳에서 연상되는 감각적인 이미지처럼 색깔 있고 세련된 음악과 퍼포먼스를 선보이겠다. 이런 포부를 담고 있어요. Название группы, естественно, отражает прежде всего, словом Red отображает силу и, так сказать, привлекательность этих девушек. Velvet, наоборот же, как бархат, да, мягкий и приятный. Соответственно, сочетание в одной группе мягкости и силы, вот, собственно, главная идея этой команды. Red Velvet은 2014년에 데뷔를 했고요. 꽤 됐죠. Оказывается, дебютировали они уже 4 года с их дебюта прошло, в 2014 году. Окажется, как будто вчера. 러시아 또 CIS 국가에서 Red Velvet 인기 정말 많죠. 예. 그리고 조금 전에 함께 배워본 노래 Bad Boy는 지난 1월 29일에 발매된 곡입니다. Эта песня вышла в январе этого года, достаточно уже давно, но она сегодня особенная такая. 가사 좀 살펴볼까요, 단어들? Давайте разберем, какие слова есть интересные. 수많은. Много, множество. 많은도 거의 비슷한 뜻인데 수많은은 왠지 좀 더 많은 것 같이 느껴지죠. 셀 수 없는 거. 예, 예. 그렇죠. 사람. Человек. 무심한. Равнодушный. 예. 그렇다고 해서 반대말이 유심한은 아니고 네. 좀 더 관심 있는, 이건 관심이 없다 이런 Это выражение вот мусульман именно равнодушный в плане того, что выглядит так, как будто ничего не интересно. 표정, Выражение лица. 호기심, Любопытство. 외면, Отворачиваться в другую сторону. 시선, Взгляд. 홀리다, Одержимый или заколдованный. 늦다, Поздно. 상상, Воображение. 목소리. Голос, конечно же. 네, 오늘은 Red Velvet의 Bad Boy 배워봤습니다. Сегодня мы слушали песню группы Red Velvet, которая называется Bad Boy. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM 듣고 계십니다. Вы слушаете Корос FM, где мы говорим о Корее и России. CIS 애청자 여러분, 한반도 뉴스를 통해서 한국어를 배우는 시간입니다. Пришло время финальной части нашей передачи о новостях с Корейского полуострова. 이번 코너를 통해 한국어 청취 능력 향상과 함께 한반도 현안, 즉 남북 관계에 대한 시사상식도 키워나가시기 바랍니다. Как всегда, мы надеемся, что эта часть нашей передачи поможет вам не только улучшить свои слушательные навыки, но и также постараться оставаться в курсе всех событий, происходящих на Корейском полуострове, самых важных событий, в частности, в отношениях между Северной и Южной Кореей. 지난 4월 27일 대한민국에서는 한반도와 세계 평화에 있어 아주 의미 있는 행사가 진행됐습니다. 27 апреля, как вы все знаете, состоялось одно из самых важных событий для истории Корейского полуострова и для всего мира, в принципе. 바로 남북 정상회담이 개최된 것인데요. 남북 분단의 상징인 판문점 평화의 집에서 대한민국의 문재인 대통령과 북한의 김정은 위원장이 마주 앉아 남북관계 개선과 한반도 평화에 대해 의견을 나누고 합의를 이끌어냈습니다. Речь идет, конечно же, о межкорейском саммите, который прошел в демилитаризованной зоне на границе Северной и Южной Кореи в центре Панмунчом, где встретились, соответственно, президент Мун Чжэ Ин и верховный главнокомандующий Ким Чен Ын для того, чтобы обсудить дальнейшие стратегии решения вот этого кризисного вопроса на Корейском полуострове. 한국 정부는 이번 회담을 전 세계 언론에 생중계하며 역사적인 이 이벤트를 국제사회와 공유했고 한국 국민들과 해외 동포들 역시 한마음으로 성원을 보냈습니다. За этим событием в едином порыве наблюдали не только журналисты по всему миру, но также корейцы по всему миру и иностранные граждане, живущие в Корее. 또한 회담장 근교에 위치한 프레스 센터에 약 40개 나라에서 온 외신 기자들이 모였는데요. 그 수가 900여 명에 달해 한반도 평화에 대한
국제사회에 큰 관심을 보였습니다. Кроме того, в пресс-центре, развернутом непосредственно в самом месте проведения встречи, собрались журналисты из примерно 40 разных стран мира в количестве приблизительно 900 человек, отмечая еще раз мировую значимость и мировую важность этого события. 남북은 이번 정상회담의 성공적 결과를 이뤄내기 위해 다각적인 노력을 기울여 왔습니다. На пути к этому событию, соответственно, обе страны приложили все усилия на благо успеха этой встречи. 한국의 특사단은 북한을 방문해 남북 정상회담 개최 합의를 이끌어낸 후 주변국들과 한반도 긴장 완화에 관한 논의를 본격화했습니다. Прежде всего вспомним, что специальная делегация из Южной Кореи посетила КНДР, где и была совершена договоренность о проведении этого саммита, после чего делегация разъехалась по странам-соседям для того, чтобы лично доложить их лидерам о проведенной работе и планах на будущее. 이어 북한은 한국 평창에서 진행된 동계올림픽에 선수단과 예술단 등을 파견했고 한국도 북한에 예술단과 태권도 시범단을 보내 한반도의 해빙을 향한 의지를 보였습니다. Кроме того, состоялся и культурный обмен между двумя странами, когда группа поддержки из артистов, спортсменов и болельщиков приехала вместе с олимпийской командой КНДР на Олимпийские игры в Пхенчхане, после чего в ответ артисты из Южной Кореи провели, соответственно, концерт в Пхеньяне. 또한 지난 4월 20일 남북 양측은 한 라인을 설치해 정상 간의 소통 수단을 마련했고 같은 날 북한은 핵 미사일 실험 중지를 선언했습니다. Из последнего, 20 апреля, было налажено телефонное сообщение, так называемая горячая линия между Югом и Севером, и в тот же день КНДР объявила о своих намерениях отказаться от ядерного оружия. 그리고 한국은 정상회담 당일 한미연합훈련 중단을 결정하며 회담 준비에 마지막 단추를 꿰었습니다. Помимо того, Южная Корея накануне проведения саммита отменила совместные корейско-американские военные учения как финальный шаг подготовки ко встрече двух лидеров. 이러한 남북의 한반도 평화 조성 움직임에 대해 주변국들은 변함없는 지지를 표했습니다. Добавим, что страны-соседи также выразили полную поддержку на пути к установлению мира на Корейском полуострове. 러시아 정부는 북핵 불용과 한반도 문제의 외교적 해결을 주장하며 대북 제재에 동참하는 동시에 북한과의 대화를 병행해 왔습니다. Российское правительство и ранее делало акцент на дипломатический подход к решению северокорейской проблемы, и хотя присоединилось в результате к санкциям, наложенным на КНДР, до конца предлагал вести с северянами прежде всего диалог. 그리고 미국의 트럼프 대통령은 북한 비핵화를 통해 한반도가 평화와 번영 속에 함께할 날을 기대한다. 미북 정상회담 성공을 위해 모든 일을 다할 것이라고 언급하며 한반도 평화 조성을 위한 의지를 드러냈습니다. Кроме того, президент Дональд Трамп отметил, что в разоружении Северной Кореи ключ к установлению мира на Корейском полуострове, возложил большие надежды на предстоящий саммит и пообещал со своей стороны сделать все необходимое для общего успеха. 또한 중국의 언론과 기관들은 한반도의 평화 움직임은 매우 소중하며 한반도의 비핵화와 평화를 지지한다고 밝혔고 일본 정부는 북한의 비핵화를 위해 주변국들과 협력했습니다. В завершении Япония и Китай также назвали последние события позитивным сдвигом в ситуации на Корейском полуострове и также обещали свою полную поддержку в предстоящих мероприятиях по ядерному разоружению Северной Кореи. 아침부터 오후까지 이어진 회담 결과 남과 북의 정상들은 공동의 번영을 기원하며 다음 사항을 골자로 판문점 선언에 합의했습니다. Встреча двух лидеров началась рано утром, и уже к вечеру была оглашена так называемая Панмунчомская декларация. 먼저 핵 없는 한반도 실현이 남북 공동의 목표임을 확인했습니다. Прежде всего, оба лидера согласились с тем, что общая цель двух стран сейчас это регион без ядерного оружия. 또한 빠른 시일 내에 종전선언과 평화협정을 통해 항구적인 평화를 구축하고 우발적 군사 충돌 방지를 위해서 서해 북방 한계선 일대의 평화수역 설정을 합의했습니다. Кроме того, в самое ближайшее время будет принято мирное соглашение, которое наконец-то официально обозначит завершение Корейской войны, и будет создан совместный пункт оперативной связи в Кэсоне в районе морской границы между двумя Кореями. 이외에도 북한 개성 내 남북 공동 연락사무소 설치와 경제협력, 이산가족 상봉 재개를 위해
노력하기로 결정했습니다. Установка пункта связи в Кэсоне, экономическое сотрудничество по всем вопросам воссоединения разделенных корейских семей – это вот одни из ключевых пунктов договоренности в Панмунчоме. 이번 남북 정상회담은 핵실험과 미사일 발사로 최고조에 달했던 한반도 위기의 해법을 모색하고 양측 지도자가 직접 만나 남과 북의 상호 신뢰 구축과 협력에 새로운 도약을 위한 계기를 마련했다는데 의미가 있습니다. Прошедший саммит стал переломным моментом в кризисе на Корейском полуострове, так как два лидера наконец-то встретились лицом к лицу для решения общих проблем и, более того, договорились о двустороннем сотрудничестве в этом направлении. 또한 한반도 평화에 대한 전 세계적 관심을 불러일으키며 북한 비핵화의 필요성을 널리 확산시켰습니다. Кроме того, мировой интерес к кризису на Корейском полуострове еще раз подтвердил, что прежде всего для установления мира необходимо отказаться от ядерного оружия. 남북 관계가 개선되면 여러 분야에서 한국과 러시아의 교류가 점차 증가할 전망인데요. 특히 삼성, 현대, LG, 롯데 등 한국 기업들이 러시아 현지에 진출해 상당한 수준에 올라 있는 산업 협력이 더욱 확대될 것으로 보입니다. В случае урегулирования северокорейского конфликта новые перспективы откроются и в российско-корейском сотрудничестве, прежде всего в сфере бизнеса, так как такие компании, как Hyundai, Samsung, LG, Lotte и другие корейские конгломераты получат возможность расширить свою деятельность в России. 작년 9월 한국의 문재인 대통령은 제3차 동방경제포럼에서 동북아 국가들이 극동에서 경제협력에 성공하면 북한도 이에 참여하는 게 이익임을 깨달을 것이라고 강조해 극동개발을 발판으로 한국, 러시아, 북한이 상생하는 경제발전과 평화 구축에 대한 의지를 밝혔습니다. Еще на экономическом форуме в Владивостоке в сентябре прошлого года президент Мун несколько раз заострил внимание на том, что для успешного сотрудничества между Россией и Кореей прежде всего необходимо решение северокорейской проблемы и установление трехсторонних отношений между КНДР, Южной Кореей и Россией. 한국은 미국이 주도하는 대러 제재에도 참여하지 않고 있어 양국의 협력 확대 여건도 나쁘지 않습니다. Кроме того, Южная Корея не подписывала установленные ООН санкции против Российской Федерации, что также является положительным моментом в дальнейшем развитии отношений двух стран. 한국과 러시아, 북한이 함께할 협력 사업에는 여러 가지가 있지만 핵심은 교통망 연결입니다. Сейчас существует несколько объединенных организаций Северной, Южной Кореи и России, но пока они сильно ограничены только дорожным сообщением. 길이 생기면 물자와 사람이 지나고 산업이 발생해 지역이 발전하며 다른 지역과 연결돼 함께 발전하게 됩니다. В будущем с открытием новых путей можно будет развить и дорожное сообщение, и сообщение между отдаленными районами, пригодными для развития, и также для расширения трехстороннего сотрудничества. 현재는 남북 교통망 단절로 한국과 러시아의 모든 물리적 교류는 항공기나 선박에 의존하지만 앞으로 북한을 통해 육로로 한국과 러시아가 직접 연결되면 한국 기업들의 러시아 투자 여건이 획기적으로 개선될 것으로 전망됩니다. Сейчас все торговое сообщение между Кореей и Россией проходит в обход КНДР. Если же проблема решится и будет установлено железнодорожное сообщение, откроются таким образом новые прямые, более выгодные торговые пути через территорию Северной Кореи. 그리고 북한은 이를 계기로 교통 인프라를 현대화해 경제 발전을 도모할 수 있습니다. Также это станет хорошим подспорьем для развития транспортной инфраструктуры в КНДР, естественно, соответственно, экономического развития страны. 한국과 러시아 그리고 북한의 교통이 용이해지면 뛰어난 상용화 기술과 자본을 갖춘 한국의 기업, 러시아에서 성실함을 인정받은 북한 근로자, 높은 수준의 원천 기술과 풍부한 자원을 가진 러시아가 함께 연해주의 경제특구를 조성해 큰 시너지를 얻을 수 있다는 주장도 제기됩니다. Если откроется сообщение между Россией, Северной и Южной Кореей, это откроет двери для всех. И для корейских техномагнатов, и для опытных рабочих из КНДР, и также для российских ресурсов в обе страны. 실제 1990년대 초반에도 이런 논의가 있었지만 국내외 여건의 미비로 이행되지 못했는데요. 경제 영토를 확대하려는 한국, 자본 축적이 필요한 북한, 그리고 극동개발을 추진하는 러시아의 수요가 일치하며 사업 추진의 여건이 조성되고 있습니다.
Такие разговоры уже велись в начале 90-х годов, но по многим причинам не были воплощены в жизнь. Сейчас же, если все три стороны смогут договориться, то такое сотрудничество будет положительным для всех. 교통망 연결로 각광을 받을 분야에는 관광도 있습니다. Естественно, решение транспортного вопроса привлечет с собой сразу же поток туристов. 2014년에 한러 간의 관광 비자가 면제되고 최근 한국 TV 프로그램에 러시아가 여러 차례 소개되며 한국 관광객이 늘어나고 있습니다. С тех пор, как в 2014 году был введен безвизовый режим между Россией и Кореей, поток туристов в обе стороны колоссально вырос. 이에 더해 한국과 러시아가 육로로 연결되면 한국 관광객들의 러시아 여행은 일상이 될 수 있습니다. Если так случится, что будет открыто наконец-то железнодорожное сообщение между Кореей и Россией, то корейские туристы смогут чуть ли не ежедневно ездить в Россию. 또 애청자 여러분들을 비롯한 러시아 관광객들도 기차나 자동차로 한국까지 올 수 있게 됩니다. Кроме того, все в России, даже вы, наши слушатели, сев на поезд или в свою машину, сможете приехать в Корею. 실제로 지난 2014년 제러 한국 동포인 고려인들이 한반도 평화를 기원하며 모스크바에서 평양 그리고 서울을 자동차로 완주해 그 가능성을 보였습니다. В частности, такую возможность доказали еще в 2014 году корейцы, живущие в Москве, которые под флагом мира проехали от Москвы до Пхеньяна, а потом в Сеул на машине. 향후에 한국, 러시아, 북한의 많은 관광객들이 왕래하며 서로에 대한 이해도를 높여가면 이는 한러 관계 발전과 동북아시아 평화 구축의 굳건한 기반이 될 것입니다. Таким образом, увеличение потока туристов теперь уже из трех сторон также станет шагом на пути установления мирных и продуктивных отношений в регионе. 11년 만에 성사된 남북 정상회담이 성황리에 끝났습니다. На этом мы заканчиваем подведение итогов первой за 11 лет встречи лидеров двух Корей на высшем уровне. 회담은 끝났지만 새로운 희망의 시작입니다. Сам саммит уже закончился, но это только начало новых надежд. 남과 북이 어렵게 조성된 소중한 기회를 살려 교류를 더욱 활성화해 한반도의 긴장을 풀어가면서 신뢰를 바탕으로 합의된 사항들을 이행하기를 기원합니다. Мы желаем успешного продолжения начатого в Панмунчоме, чтобы этот ценный шанс не был упущен, и две Кореи продолжили свой путь, основанный на доверии и сотрудничестве. 또 한반도의 안정과 평화를 이루어 공동의 이익을 추구하는데 러시아를 비롯한 한반도 주변국들도 적극적으로 동참하기를 기대해 봅니다. Кроме того, надеемся, что установление мира и безопасности в регионе также положительно скажется и на отношениях с Россией, и на отношениях со странами-соседями для сотрудничества, с которыми вот-вот откроются все возможности. 오늘 소식은 여기까지입니다. На сегодня это все. 한반도 뉴스를 들으시고 한국과 러시아 그리고 북한을 포함한 동북아시아 평화를 응원하는 여러분의 목소리와 자유로운 의견들을 유튜브나 페이스북에 댓글로 남겨주시기 바랍니다. Обязательно оставляйте ваши комментарии о прослушанном, как вы относитесь ко всему тому, что произошло совсем недавно на территории Корейского полуострова. Пишите нам на наших страничках ВКонтакте, в Фейсбуке или в Ютубе и, конечно же, ждите призы. 좋은 글을 보내주신 분들께는 추첨을 통해 푸짐한 선물을 보내드립니다. Авторам лучших комментариев мы, как всегда, отправим небольшие подарки. 애청자 여러분 어떠셨습니까? Как вам сегодня интересно было? 대한민국의 수도 서울에서 함께하는 코러스 이야기 코러스 FM이었습니다. С вами был Корус FM из Сеула. 주변에 K-팝이나 한국 또 한국어에 관심 있는 분들 계시면 저희 프로그램을 많이 추천해 주시기 바랍니다. Если среди ваших близких есть люди, которые увлекаются кей-попом или корейским языком, может быть, просто интересуются культурой этой страны, обязательно рекомендуйте им нашу передачу. 애청자 여러분과 함께해서 행복했습니다. Нам с вами, как всегда, было очень приятно. 저는 대한민국의 아나운서 원기범이었어요. С вами была MC всей Кореи Вон Ки-бом. 제 짝은 올리 씨였고요. И я Олли. 올리 씨 수고 많으셨어요. 수고하셨습니다. 애청자 여러분 다음 시간까지 늘 건강하시고 행복하시기 바랍니다. Встретимся в следующий раз. Будьте здоровы и счастливы.